темы подстелить, где можно? Чего я должен тебя слушать? Ну, а чепуха, да ладно. Давай, чепуха. Ник, скажи... мы в игре, возвращай, пидорас. Осуждаю! Пошла вон отсюда, чепуха! Я тут максимально осуждаю. Еще увижу твой ник, сразу скину. Ганда. Клиер на донатере. Ну реально же обосришь. Осуждаем максимально и не поддерживаем клоуна. Тебя слушать! Ай, да ладно! Ладно, Валера, тут пишу, не обижайся. Вчера просто пьяный. Хотелось никто не отомахать. Атаки вообще-то против этих питерских движений. Осуждаем максимально! Пошла отсюда, чертева, что я не видел на стриме, дрянь. Максимально осуждаем, не поддерживаю. Тебе пригодится. На вас нацелился наш снайпер. Прямо в ваши крупные яйца. Даю вам 10 минут. Если вы не выходите в течение этого времени, нам придется выстрелить в негра и в ваши крупные яйца. Осуждаю максимально тебя, дура солевая. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Пошел вон отсюда, я сейчас буду чекать вся яйца. Любезно с теми, значит, обменивать. Должен тебя слушать! Действительно, из чего я должен тебя вообще слушать? Может, скипнуть тебя? Ты что, совсем дурная, усатая? Соли, смотри, а то палишься очень сильно. Ты совсем дурак, что я палю? Ты меня обзывать! По тебе-то видно! Что тебя обзывать? Ты сам себя обозвал чепухой. Сидит. Бегают, все, ты шальной, я это говорю. Ты что-то употребляешь. Ты совсем дура шальная, что ты несешь? Я забываю, может, не покуриваешь. Ты, блядь, пидор тоже. Ах ты дрянь, максимально осуждайте, чепуха, максимально осуждай, бездарь, сам себя причем попускает своим ником, чепушила, осуждай максимально и не поддерживай. Из чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Скипмодан? Валер, опять ты свои самодонаты отправляешь, чтобы самоутверждаться, потому что тебя кто-то защищает. Ну если это не так, ну аноним, я, конечно, не знаю, ну пидор ты... Осуждаю максимально, 35, пошла вон отсюда. Тебе все говорят в чате, свали отсюда в туман. Чертила, осуждаем максимально и не поддерживаем. Ну я должен тебя слушать! Ай, да ладно! Вдруг прилетело НЛО, из НЛО были... Да осуждается! Ох... Фух, блин, я испугался, прикиньте. Я испугался, я думал, там опять вшивый поставил. Осуждаю максимально тебя, гнида! Максимально осуждаем и не поддерживаем. Дал Бермана на донатере, осуждаем и не поддерживаем. Тебя слушать! Ай, да ладно! Малдер, здорово, слушай, а тир Чаки, вот какой бы тир ты дал, а во-вторых, ты пидор. Чё рот открыл, обезьянка, абу, негр пидор. Осуждаем, ах ты так, максимально осуждаю такие выражения, пошла вон отсюда. Дура обезьянья, максимально осуждаем и не поддерживаем. Ну да, совсем дураки пришли, максимально осуждаем и не поддерживаем, ну реально чёрт. Осуждаем. Осуждаем максимально и не поддерживаем. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Чепуха, иди отсюда со стрима и не мешай человеку играть. Лучше другим стримерам мешать. Пидор, вот. Осуждаю, ах ты дрянь. Максимально осуждаю, друг чепухи чисто. Друг друга чисто стоит. Две чепухи. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Да. Матинчика надо... Пошел вон отсюда, в будку запрыгнула и сиди молча. Дура, осуждаем и не понимаем. А у меня, кстати, нету обчальника, вы смокнули. Ай, хорошо. Да ладно. Так, с кого-то я смокчу, но я не понимаю, с кого я смокчу, но смокчу, смотрите. А, вон сверху спряталась. Сын колонки. У меня, походу, забаговалось, да, из-за вас. Сейчас я послушаю, что там. Осуждаю, ах ты дрянь, пошла вон отсюда, сын чепухи, максимально осуждаем и не поддерживаем. Благодарю. Хроника Риддика отстой, Евгений Чурка круче.
Да иди нафиг отсюда, осуждаем от... Что за клоуны к нам приходили? Осуждаем и не поддерживаем. Буня, мы... Должен тебя слушать! Я, короче, осуждаю на всякий случай. Сейчас. Рот помой, а ты хоть зубы-то почистил утром, а, вонючка? И спасти, мне кажется, там разит конкретно у тебя, куколдик. Осуждаю максимально, минус 205, сын чепухи. Осуждаю максимально и не поддерживаю. Так, сейчас я заново... Я наркоман. Это же болезнь. Ну почему надо мной все смеются? Да нет, голубчик. Ты пидор. Пошел вон, никто не услышал. Максимально осуждаю. Ля, ну какие неадекватные. Я не понимаю, вам деньги некуда девать? Откуда у этих... Они срут деньгами реально, эти обосрыши? Или что это такое вообще? С чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Привет, Смотр, это Плотикин. Ты меня слышал, ты сказал. Да, к сожалению, не могу приходить на стримы. Я пизде негры. Осуждаю, пошел вон отсюда. Это не Братиген, это Чарльз. Сидит, подставляет. Ты думаешь, тебе поверят, дура, неадекватно? Осуждаем максимально и не поддерживаем. Осуждаем гиперультражестко, осуждаем и не поддерживаем, черта. Тебе пригодится. Тестовый перец. Осуждаю тебя, я! Максимально осуждаю. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Видишь командира? Это Имлерих. Я помню его по тем временам, когда сам ездил с дикой охотой. Ах ты, сука, невидимость проходит. Попробуем его убить. Я бы не рискнул. Педик. Кто? Осуждаем. Лучше ты рискнул на мой стрим зайти, чувак. Здесь Ван Хельсинг. Максимально. Мне не нравятся некроники Пыдика, не Денчук. Осуждаем. Пошла вон отсюда. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Слушай, я прошу какие-то говнотреки. Эй, чепуха, сейчас где-то как... Ой, нет, твой еще Ну иди же отсюда. В любое время, Петик. Ах ты сидит, маленькое говнище. Осуждаю, маленькое это говно. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Максимально осуждаю и не поддерживаю эту чепуху. Дать, что попадет. Ну а чепуха опять пришла. Ты ничего не взорву. Нет, работа другая. У меня задача обеспечения полной безопасности станции. Какой безопасности? Вы бы доверили этой чепухе безопасность? Мы ловим тех, кто там телефон пронесет на объект. Это запрещено. Алкашей всяких допидоров. Осуждаю максимально. Надеюсь, тебя поймают, черта такого галимого. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Надеюсь, тебя поймают, чертила. Осуждаем всего наисамого худшего. Кого на работу по объявлению набирают в такие вещи? Осуждаем. Вот что значит по объявлению брать на работу. Ну все, Бладик, наглосы. Осуждаю максимально. Пошел он отсюда. Ханиль. Максимально осуждаем и не поддерживаем чепуху. Осуждаем. Какому солнцу ты закинула? Осуждаю. Осуждаю, закинула оно. Максимально под шконку тебя закинули бы. Осуждаем максимально и не поддерживаем. Закидывает она руку к солнцу. Как сказано. Благодарю. Осуждаю, не сопочал. Осуждаю максимально жестко. Тут
должен тебя слушать! Ай, ну, да чепуха, что ты от меня... Бдительность не теряй, нахуй, уже забылся, блядь, осужденки давно не слышал, а, хуесос, негры! Осуждаю минус 205, я готов! Минус 205, чепуха! Вонючая, минус 205, клоун, максимально осуждаю и не поддерживаю. Деятельность на высшем уровне, а ты в говне, без негатива. Пускай песня будет. Осуждаю минус 100, пошел. Я скипнул, да иди нахуй, иди нахуй, я скипнул. Да нейшналикс надо... Максимально осуждаю, пошел вон. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Тебя слушать! Ай, да ладно! Блять, ебучий микрофон айфона. Я говорю, Уалдер, то что, не, игра, я в записи потом гляну. Ну, я говорю, там сказал, ты не услышал за своих криков, то, что если хуёво пидор отыграет... Осужираю максимально такие вага... Пошёл вон отсюда, дуга! Максимально осуждаю, чепуха! Пошёл вон отсюда, дуга шалевая! Максимально осуждаем и не поддерживаем! О, сюда мамуленьку схватили! Осуждаю максимально и не поддерживаю такие высказывания. Вот совсем глупые. Ну это ж минус 150. Просто минус 150. Осуждаю максимально и не поддерживаю такие выражения. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Да иди нахрен отсюда. Я должен тебя слушать. А ты сломать. У меня сейчас такой вопрос к людям, под которыми ходит... Вот это вот чё? Крыса усатая на вебке, попус конкретно. Какая левый, крыса? Левый. Ты слышишь, дура крысина? Кто вообще... Ты его... свою морду завали усатую. Кто им вообще доступ дал в интернет? Чё? Да тебе кто вообще доступ дал до карточки маминой? Педику. Осуждай! Максимально осуждаю тебя, морда крысина. Пошла вон отсюда, шельма. Ну реально шельма. Пошла вон отсюда. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Тамадана. Казно. Благодарю. На оплату вебки заебали пидор. Выходи. Ах ты, максимально осуждаю тебя, существо. Осуждаем максимально и не поддерживаем. Вылезла, чудище. Осуждаю максимально и не поддерживаю. Ламинари. Так, там какой-то войс. Тихо, чат. Доброго времени суток, Валерий, еще раз. Прекрасного стрима и настроения. А нервы не тратить на этих профурсетов. Это и факт. Ведьм, и так далее, как их можно позвать. Без разницы. Это итак, не обзывательство, это факт. Я сказала, у них нет чувства юмора, факт. Поэтому не грустим. Да я вообще не грущу. Какой бы он был бы без этих чертов. Давайте я закину еще фоточку, чтобы ты записал заказчик потом, хорошо? Хорошо, спасибо, Ламинари, огромнейшее тебе за поддержку. Слышали? Спасибо большое, Ламинари, тебе за поддержку. Большое спасибо. Очень приятно. Спасибо большое за поддержку тебе. Спасибо большое. Малтер, а я на самом деле не договорила. Меня жестко нехер ебать. Да я осуждаю, мать, нахуй отсюда. Я просто дура неадекватная, ну реально же. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Меня чуть, блин... Я чуть, блин, не подавился.
Какой спонтель, это не она была. Ай, да ладно. Это клоун был на донателе. Слушайте, Валерий, а зачем вы оскорбляете девушек? Вот я каких не девушек? Может, тот парень неправильно сказал, но оскорбительно общаться это все равно не дает права. Я думаю, в принципе, вы оба не правы, я думаю. Пидор ты ебаный. Осуждаю, Мак, ты слышишь, дорога, неправильно. Самое наихудшего тебе, дрянь. Несчастье будет. Выйдешь на улицу, насрут на тебя голуби. Дорога. Осуждаю дурачков. Ты тебя скипнут, я готов. Быстро руки здесь. Наконец-то ты включил вебку. Наконец-то можно плевать в левый верхний. Я плюну сейчас. Фу на тебя. Понятно? Что выйду? Давай, выскажи. Быстрая рука. Пидор. Осуждаю максимально я тебя. -205 пошла вон отсюда, профессорка. Сидит швабра. Ну реально швабра. Шелуха чисто. Ну шельма. -205. Пошла вон отсюда. На яйцах лот, без негатива. Там для меня горит огонь, как вечный знак. Пошел ты нахуй, педик. Осо, максимально осо. Ох ты, дурень, пошла вон отсюда, дура неадекватная. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Шелуха, максимально осуждаю. Ну реально же неадекватный. И ты думаешь, для кого ты это вообще делаешь? Тут над тобой максимум клоун посмеялись. И наплевали тебя клоуна. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Осуждаем. Осуждаем максимально и не поддерживаем. А где девочку хорошую подставляла, дура? Вот это вот надо. Максимально осуждает. Ты слышишь, чепуха. И тебя сейчас осужу. И тебя сейчас осужу. Кто будет всосать хуй сегодня вечером? Я нахуй не буду. Ёбаный в рот, суки, то не я. Все, внимание, закрой. Да закрой ты свой сосальник. Осуждаем максимально, -300. Попущен. Доля. Осуждаем. А ты понимаешь, ламинары, насколько они неадекватны? Я думаю, обижаться на таких это просто грех. Спасибо, мальчик. Да, конечно, не донатят. Вы что, меня за дурака держите? Здравствуйте, Валерий. Хотелось бы вам напомнить, что клоуна вы увидите в зеркале, и вообще вы ебаный каблук. Вот. Это дурак, какой каблук еще, к черту. А также педиков. Осуждаю максимально, -25. Я думал, это сейчас не настанет. Держи монетку, тебе пригодится. Я сейчас осужу. Бля, Малко, братан, реально, блядь, пожалуйста, никому не давай мой номер телефона, пожалуйста. Нет, никому ничего. Опять твой дед звонит, блядь. Твой дед, ты совсем дурной никакой. Из чего я должен тебя слушать? Ты совсем дурак, это не мой дед, он так не разговаривает. Педик. О, стой, максимально! Да максимально! Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Я максимально осуждаю. Что за умалишенные сегодня? Это жесть. Максимально осуждаем и категорически жестко и не поддерживаем. Какой к черту дед? Ты деду такое поставь, он тебе расскажет. Дурик, осуждаем максимально. Должен тебя слушать! Ай, да ладно! Здорово, Катюха! Какая мальчики и девочки из чата. Какая уже Катюха? Уже который год учат тебя играть. Твой как скилл меня, не Катюха? Растет. Ты что-то перепутал, дуга солевая. Ты кое-как выигрываешь определенные чего? Катки. На чужом горбу в рай ты не въедешь, но на нигерском залетишь. Осуждаю максимально такие высказывания. Ты под шконку залетишь, дура. Под шконочка.
Осуждаю максимально дуру залетную. Осуждаем максимально и не поддерживаем. Ну я должен тебя слушать! Бля, ну это какой-то вообще ужас. Это же... Что ты плачешь? Что случилось? Почему так жизнь несправедлива? Мне даже секретом не с кем поделиться. Да поделись, братух, поделись. Что случилось? Можно я с тобой поделюсь? Конечно, можно. Пожалуйста. Пожалуйста. Пидор, блядь! А что? Your time draws near. Из чего я должен тебя слушать? Осуждаю максимально чудище секретное. Сын эксперимента, реально. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Осуждаю максимально. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Осуждаем максимально и не поддерживаю. Бля, какие сегодня просто неадекватные, это жесть. Осуждаем максимально и не поддерживаем. А ну я должен тебя слушать! Ай, да ладно! Опадвы, конечно! Китай, вот китайцы. В Германии немцы. В этом в Израиле евреи. В Африке негры. Осуждаю максимально и не поддерживаю. Ты слышишь, чудище, что ты сказал только что? Дом для чертей. Осуждаем максимально и не поддерживаем это чудище на донатере. Мол, этот час не настанет. Маргли, если будет. Осуждаю максимально тебя, дрянь голимая. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Осуждаем максимально и не поддерживаем. Придумал Вася от пидораса. Осуждаю. Да, осуждаю. Ля, вот стоит только отойти, не гнида так на треке. Ля, ставлю тебе кеш, ставлю. А ты монетку, тебе пригодится. Зашел я на стрим Газрава, а там одни пидорасы, и трансы. Осуждаю максимально и не поддерживаю такие. Пошла вон отсюда, дура неадекватная. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Осуждай максимальное выражение я! Максимально осуждаю, осуждаю, осуждаю! Да максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Пойдет в казну. Благодарю. Даже мишленовский повар не смог попасть в степень прожарки неба. Это факт. Осуждаю максимально. Чёрт, пошёл вон отсюда, ты слышишь, шелупой, сидишь, Эльма на донатере, максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Про тебя трек, кстати, осуждаю максимально. А, давай, ламинарий, спокойной ночи. О, сама! Максимально, ах, дрянь поставила, последняя, анонимная. Ну, обосришь. Осуждаю максимально и не поддерживаю. Казну. Ладно, я не успел Осуждаю максимально и не поддерживаю такие высказывания. Секунду, подождите. Осуждаю максимально, максимально осуждаю и не поддерживаю. Подсказну. Благодарю. Оцени мне ПНЗ. Что там с ником? Пошел он отсюда, сын пропеллера. Осуждаю твой ник и не поддерживаю. Максимально осуждаю. Деду покажи такой ник, клоун.
Чтоб на пропеллеры тебя прокатил. Осуждаю и не поддерживаю. Дурачка на донатере. Без негатива. Ну это реально дурачок. Пойдет в казну. Благодарю. Привет, Володя. Секунду. У тебя отлично. Поучительные стримы. Не думал поступить педагогически. На твоих стримах я плюс учусь нормально играть. Думаю, ты хороший педагог. Осуждаю максимально и не поддерживаю такие высказывания. Осуждаю максимально и не поддерживаю такие высказывания. Из чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Привет, Педик. Осуждаю максимально такие выражения. Не... Ты слышишь, дрянь? Опять? Где оно? Изыди, дрянь! Осуждаю максимально и не поддерживаю эту шельму. Был этот час не настанет. Крест себе в жопу засунул. Ты чё, я тебе сейчас засуну? Нечисть, иди отсюда, я тебе говорю. У тебя какие-то проблемы, что ли, за гаражами постоянно? Вспоминаешь старые добрые гаражи. У тебя проблемы какие-то? Уважаемый Дима, у меня здесь проблемы. Держи монетку. Тебе пригодится. Да осуждаю максимально такие выражения не поддерживаю. Иди нахуй, Макс. Осуждаю максимально и не поддерживаю. Пошла вон. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Блин, я отвлекаюсь. Пойдет в казну. Благодарю. Осуждаю максимально, гнида. Ты, сука, сошла. Шайза. Осуждаю максимально и не поддерживаю гниду. Пошел вон. Я пробрался какой до фюрер? Даже, где нахрен? Куда положить ваш рыцарский кинжал третьего рейха? Всем дурак, что ли, какой кинжал? Осуждаю максимально тебя и не поддерживаю. Пошел вон отсюда, чёрт. Меня ни разу не сработал. Там же надо удар дать, и ты перепрыгнуть должен ради диски. Осуждай максимально. Иди нахрен отсюда, чертила. Осуждай максимально и не поддерживай. Тебе пригодится. Ровно. Валерчик, привет. Как ты? Скучал по мне? Я по тебе, да. По тебе поскольку ты просвещаешь быдло, я тоже хочу быть к этому причастным непосредственно. Это кто? Это ты, что ли, Перси? Вот. И недавно читал, ну, открыл для себя новую книгу «Словарь Ожегова» и да. Читал ее. Много всяких интересных слов. Так вот, ведь есть такое слово, как бы «смотрящий». Я считаю, «смотрящий» этого стрима. Своего рода, как ты называешь себя, «Ван Хельсинг». Быдло не пройдет и не проходит. Да вот. Я не понимаю, не донатите мне, вот дайте поиграть. Также написано, ну это не у Ожегова, а я не помню, где просто, ну, много в лингвистике изучал в последнее время. Еще можно говорить не кукол, а смотрящий. Это тоже тебя отличается. Сразу сказал, не рад тебя видеть, дура. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Осуждаю максимально и не поддерживаю. Осуждаю максимально и не поддерживаю такие высказывания. Максимально осуждаю. Максимально осуждаю такие выражения. Не... Я должен тебя слушать! Ай, да ладно! Валер, ты можешь просто закрыть свой ебальник и молча... Ты сосальник свой закрой, ведьминский. Сидит там какую-то фигню несет. Педик. Осуждаю максимально и не поддерживаю. Пошла вон отсюда, шарик! Ах ты шельм! Максимально осуждаю тебя. Папочка, покорми меня, пожалуйста, своим семенем. Твоя сучка проголодалась. Совсем здоровый мой. Так, держи монетку, осуждаю. Тебе пригодится. Привет, мундир. Привет, Валера. У меня к тебе вопросы есть. Сука, и все же пида. Осуждаю максимально таким... Ах ты, дры... Максимально осуждаем и не поддерживаем эту шельму.
максимально осуждаем и не поддерживаем. Мне кажется... Но благодарю. Карл, не педик, он меня не боится. Осуждаю, пошел вон отсюда, максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Пошел вон отсюда, минус 100. Тебе пригодится. Блин, клятый. Ассур, пошел вон отсюда, дура, максимально осуждай такие выгашания. Максимально осуждаю. Мне скоро менталку надо будет лечить от чертов. Осуждаем максимально и не поддерживаем. Сейчас мы с Валерой тебя по кругу пустим, сука. Осужд, ты что, совсем дурак? Что ты? Из чего я должен тебя что слушать? Что ты поставил за трек? Осуждаю жизнь максимально. Меня одному. Один на один. Я тебя завалю, потом твои боевые гомосеки. Нет, зачем же? Кто? Кто? Я максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Держи монетку. Тебе пригодится. Что тебе не нравится? Я делаю тебе комплименты, а ты... Ты комплимент. Кстати, вы знали, что он сидит без штанов с бикини, там под столом негры. Осуждаю, а ты мне не нравишься, нечестивая дура. Изыди, черт, видел? Изыди отсюда. Сейчас не настанет. Метку, тебе пригодится. Что вы смеетесь? Как говорил мой дед, Валера тупой... Осуждаю, ты, Макс... Максимально осуждаю и не поддерживаю таких. Править можно. Или нет, или это ложь была? Здорово, пидорас Миловский. Осуждай! Пошла вон отсюда, чепуха опять пришла. Из чего я должен тебя слушать? Хватит уже что-то тестировать, иди уже рандом. Осуждай! Пошла вон отсюда, чепуха неадекватная. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Посадили. Благодарю. Пидор. Осуждай! Пошла вон отсюда, чепуха. И для фонарь фаст. О! А, ну я возьму. Осуждаю, Макс... Кто-то закинул. Максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. Короче, поставлю. Меня тут недавно спросили, можно ли пидорасам быть временно. Осуждаю максимально такие выражения. Пошел он отсюда, черт. Неадекватный, максимально осуждаемый, не поддерживаем. Гипер ультра мега жестко осуждаемый, не поддерживаем, черт. Осуждаю максимально и не поддерживаю такие высказывания. Благодарю. Порой лучше нюхать бабки бебру, чем под столом сосать негру. Да осуждаю максимально такие высказывания и не поддерживаю клоуна. Да и совсем не для него, потому что это не Мадигма. Незаметно поправить яйца — это искусство. Но незаметно спрятать стояк — это величайшее искусство. Однажды я оставил чайный пакетик в кружке на несколько часов. Чай стал настолько черный, что стал толкать наркоту. Не понимаю, почему на Олимпиаду не отправят цыган. Они же там все золото возьмут. Да ну, осуждай! Что я осуждаю такие вот... Ну ладно. Какие нафиг золото? Осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. Да осуждаем, осуждаем. Осуждаем и не поддерживаем. Тебя слушать! Ай, да ладно! Как поживаете, пидоры? Да осуждаю максимально осуждаю такие выражения. Пошел вон отсюда. Чёрт усатый. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Чего я не знаю. Должен тебя слушать? Ну, ай, хотя да там стэтхом не ставил, наверное, заканчиваю. А может просто нежно вставать? Асо, я тебя!
Ты слышишь, чудище? Ты скоро подшконочным станешь. Жителям осуждаю, максимально не поддерживаю. Можете просто пойти отсюда, усатый. Отсти. Кто осуждаю максимально я? Такие высказывания. Да осуждаю максимально. Осуждаю я. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Осуждаю максимально такие высказывания. Сами стоят. Мусорни, посмотрим, кто на кого. Нет. На другие цепи не помех. С вами я разделю любую ношу. Я обручён, Лариса. Пидорас! Пидорас! Осуждаю максимально! Положение не поддержит. Ля Нектарин, что у тебя за хейтер? Чёрт какой-то вселился. Осуждаем и не поддерживаем. Из чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Опять ты, Пушкин. Ты вдохновил меня. Или Ксуюшкин. Как стримера люблю тебя. Я каждый день готов смотреть на твою серию побед. Скажу Валере пару фраз. Ты благословленный наш Пегас. В том смысле, что легенда ты. И стримы твои типы. Смотрю твои стримы за раз. Угадай, кто без приукрас. Скажет слово дикобраз. Колючий негр пидор. Осуждаю максимально тебя, дура колючая. Максимально осуждаю, ты слышишь, черт рогатый? Пошел вон отсюда, так и думай. Шо-шо-то будет. Сидит ксуета. Максимально осуждаю. И не поддерживаю. Там скажи, что я не благодарю. Купил себе ортопедическую подушку, поэтому так. Пойду спать и не стану от этого ортопедиком. Что ты сказал? Осуждаю максимально и не поддерживаю. Да луберманчиком станешь. Осуждаю максимально и не поддерживаю. Клоуна. Пойдет в казну. Благодарю. Привет, Анатолий. А вы любите сурков? У меня дома есть свой домашний чурка. Кто? Да ты ж... Сын черта. Осуждаем максимально и не поддерживаем такие высказывания. Максимально гипер-ультра-люто жестко осуждаем и не поддерживаем. Дед в казну. Благодарю. Папа, а когда мы заведем хачикин? Да осуждаю, пошел вон осуждаю максимально такие, пошел вон отсюда, сын говна, максимально осуждаю и не поддерживаю. От в казну, благодарю. Классика. Осуждаю максимально. Максимально осуждаем и не поддерживаем. В казну. Благодарю. Пацаны, Карл и Филипп, я проверил. Кто? Осуждаю максимально и не поддерживаю. Пошел вон. Ах ты лягва! Ну как же ты меня за... Тарабанила! Иди нахрен отсюда, я тебе говорю, шельма, а не, дур... не земная. Сидит тут реально швабра. Пошла вон отсюда, осуждаем и не поддерживаем. Знаешь, Валера, я передумал. Возвращай эти 800 долларов мне обратно. Чурка усатая. Осуждаю максимально, дрянь. Еще уважаемого человека подставляет, чертила.
Максимально осуждаю и не поддерживаю эту чертилу. Из чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Действительно, из чего я должен... А, вот оно, это гнездо телепидоров. Ну, чего я вас... Да, осуждаю максимально такие... Осуждаю максимально тебя, Ханида. Из чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Осуждаем. Весь мир мир, а ты в нем ты. Не стоит переживать, когда ты в жопе. Переживай, если кто-то будет в твоей. Ты как кофе. Три в одном. Хуило, пидор и гандон. Осуждаю максимально и не поддерживаю такие высказывания. Из чего я должен тебя слушать? Я, кстати, забыл дефать. Ай, там могут сейчас... Давайте на ютубе рданем. Так, пацаны, значит, взрываем чат. Ты хуесос. Сразу смотрим ниже. Ты хуесос будем писать. Ты хуесос, ты в чат взгляни, блядь. Этот комментарий просто, блядь, поразил меня. Пидорас, не буду. Мы тебя рейдим, пидор, а ты, блядь... Да, осуждаю, Максим! Осуждается максимально и не поддерживается такая дресня. Ты слышишь, обосран? Держи монетку. Мини-ежик, уважаемый. Тебе пригодится. Короче, ничего включает этому дебилу усатому. Включи песню! Ты слышишь? Заткнись, Валера! Я надеюсь... Какой Валера? Нет. Пой! Карл, не пой. Дура! Бля, опять какую-то херню вырубят. Вот 100% это чеха. Я машину вожу нахуй! Меня вот зацелите, сижу, играю и жалеешь, что трачу время, ну блин. Все, что тебе нравится, Акамек Килл, это не трата времени. Ты же это в кайф делаешь, правильно? Нахуй этот плеер, блядь. Валер пидор, блядь. А душа! Осуждаю максимально такие выражения и не поддерживаю. Я ж говорю, чепуха это. Ну, по-любому какую-то фигню сделаем. Дура, осуждаем максимально и не поддерживаем. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Когда вы выведетесь уже? Чего я должен тебя минус слушать? Минус шприц еще при этом. Да ладно. Люди говорят, что я пиздобол. О, а я не пиздобол. Я дизайнер охуительных историй. Иномарки покупают только те, у кого не хватает денег содержать вас. Не круто пить, не круто врать, а круто маме помогать. Ешьте мясо и сосиски, чтобы выросли пиписьки. Пидорас! Пойдет в казну. Осуждаю максимально такие высказывания не поддерживаю. Очень импонирует твоя доброжелательность. Удачи. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Ах, хрень подставиловка. Акамы, спасибо. Идет в казну. Благодарю. Не понял. Шрек человек. Slimy, stinky. А чел лошадь? Oh, Shrek, I think the walls are closing in. Что происходит? Не, ну что, они проапгрейдились? Этот человеком стал, этот лошадью. По-моему, апгрейд. Интересно. Что будет, если не грудать на тот же? Кому? Ты слышишь? Осел! Максимально осуждаю. Ну, легендарный осел, реально. Максимально осуждаю такие высказывания и поддерживаю. Осуждаю! Максимально осуждаю. И не поддерживаю такие высказывания. Что за три дня отсоса ты мне поставил? Шинкусеки пауков не меняли, там говорят, пиво утром как зарядка. Пьешь его и все в порядке. Закон натяжения знаешь. Я натянул, да. Обидно, что мы живем в мире, где девушки приглашают в гости на чашку чая, а не на стакан светлого нефильтрованного. Но знаешь, и на такое могут пригласить.
Спасибо большое. Да, слушай, ах ты дрянь, кто-то подставляет лик. Пошел вон отсюда, черт. Осуждаем максимально и не поддерживаем. Дура нефильтрованная. Сидит, фильтруй базар, черт. Осуждаем и не поддерживаем. Должен тебя слушать! Ай, да ладно! Since, and CNN has also discovered what police have, there was a Facebook posting made just the other day, written by the suspect in this case that police are examining, and it reads like this. Today is 2 years that my dad has been gone, shot by, and please excuse the language, it's very sensitive, shot by a fucking nigger. It's hard not... Shut up, you! Shut up! Черт, осуждаю максимально и не поддерживаю. Ты совсем дурик нездоровый. Я думал, этот час не настанет. Ай, да ладно. Ты что, совсем дура? Что ты кричишь, раздогавателем? Сейчас мать придет. Who the fuck is Giga Nigga? What the fuck? Кто? Да я максимально осуждаю. Да осуждаем. Иди нахрен отсюда, черт отвлек. Я должен был ее тут хватать. Осуждаю максимально и не поддерживаю. Осуждаю максимально. Ах, это я не разогралась, чтоб мать услышала такого черта. Осуждаем максимально и не поддерживаем. Там, кстати, при... Кто осуждаю? Благодарю. Кому интересно, Швуля в переводе с немецкого означает «придон». Осуждаю максимально, тебя гнида. Осуждаем максимально и не поддерживаем. Ты слышишь, что выгло? Пошла вон отсюда. Осуждаем максимально и не поддерживаем. Буду скипать, говнога. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Осуждаю. Должен тебя слушать. Ай, да ладно. Может быть, файл для него? Which is it, boy? You too scared? I just hate niggers. Вчера видел тебя в бане. Зачем ты вечно осуждаю максимально и не поддерживаю. Ты совсем дурак, что ли? Я ничего не показывал и не было меня ни в какой бане, дурачок. Осуждаю. Осуждаю, минус 100 у Клоуна. Хорошо, что я скипну. Я люблю тбгайзер с порнуху с бабушками. Я не знаю этого человека. Надеюсь, мы когда-нибудь познакомимся. Судя по всему, он хороший. Раз! Осуждаю! Максимальное осуждение и неподдержка черта поганого. Осуждаем максимально и не поддерживаем. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Не знаю. Привет, Анатолий. Вижу, у тебя здесь ламповое и нет, быдло. Я бы хотел пожелать тебе удачного стрима и поменьше негров-пидорасов на стриме. Ты пидор! Он ломает. Нормально, да, Билк? Осуждаем максимально Ханиду. Ты слышишь, шелуха? Осуждаем максимально и не поддерживаем.
Из чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно! 1-1, пидорюга. Осуждаю! Ах ты дятел, конь! Монотонный, максимально осуждаю и не поддерживаю. Из чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно! Надо было связаться. Привет, Валера. Решила лучше врачи зачитать. Ты кто вообще? Это барокамера и номера за номиналом. Пора бы ковырявить номинал, я не кинал. Ваш любимый криминал. Я бокал, номинал, криминал. Ты рот, номинант, наболка, номинант, пидор, нигер. Осуждаю максимально, сидит дура городит, ртом научилась городить, осуждаю максимально, только говно льется. Максимально осуждаю. Пойдет такие выражения, не поддерживаю. Осуждаю. Ай, вот такую хуйню говорить, на такой зашквар. Если говорили, начинали говорить осуждаю, зашкварено, блядь, и точка. Я ни разу этого не употреблял, я ни разу не говорил осуждаю. Ну, блин, это ты зашкварный. Я ебал бич. Любой чел, который на Твиче говорил слово «осуждаю», ПИДОРАС! Осуждаю! Надо было сразу скипать этого говна. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Да понял, поставил, да? Благодарю. Осуждаю максимально! Иди нафиг отсюда, я тебе говорю, дура. Осуждаю максимально и не поддерживаю. Идет в казну. Благодарю. Почти. Верни зипу. Тяу. Ничего я не верну. Не греть тяу. Тяу, тяу. Да осуждаю максимально осуждаю и не поддерживаю. И что они вообще делают? Привет, Малдер, хорошего тебе стрима, да негр пидорас. Да осуждаю. Максимально осуждаю и не поддерживаю клоуна на донатере. Идет в казну. Благодарю. Я люблю тебя. Жим было не тякер. А ты любишь? А я тебя посылаю вон, дура, со стрим. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Казну. Благодарю. Пидарнулась я с тобой. Осуждай, Макс. Иди нахрен отсюда, дура. Я сейчас буду следить и скипать говновей всяких. Осуждаем максимально. Из чего осуждаем, я должен тебя... Что сражаться с хоббитами? Осуждаю. С кем осуждаю максимально и не поддерживаю? Привет, Малдер. Мне очень нравится тебя смотреть. Ты показываешь очень хорошую игру, высокий скилл. Так, сколько? И хочу пожелать тебе хороших каток и хорошего настроения. Спасибо большущая Настенька. Так, ну у него... Пойдет в казну. Скрыт профиль один. Осуждай, Максим! Привет. Ах ты дрянь! Ах ты шельма! А слышал, что Хелсинга в очко выебал драку? Осуждаю, пшел вон отсюда, -100. С чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно! Валер, можно просто писать в кафе? Ну, свое смотрение. Я буду рада, если поставишь эти треки, я сейчас думаю тоже. Никто не будет рядом. Спасибо за поддержку. Сейчас переслушаю, что там надо. Пошла вон отсюда, шельма! Ну реально же гнида. В следующий раз скипну. Увижу твой ник сразу. Сразу же скипну. Изыди отсюда, гнида, смотри! И бойся! Максимально осуждай и не поддерживай. Так, ух, нечисть гнилая. Осуждай максимально и не поддерживай. Маму грабить, врагов хранить. Кого ты там осуждаешь? Ковера трешни, крепту на кубки. Мухаммед Али. Осуждай тебя, храни! Ах ты шваб! Максимально эту шелопу осуждаю. Ты слышишь, шелопонь? Осуждаем максимально и не поддерживаем. Зачем забивать? Благодарю. Сам же только что нарезал их и теперь осуждает Редик. Осуждай! Пошел он отсюда, чертила. Максимально осуждаю и не поддерживаю чепуху. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно! А, ну понятно, это снайпер какой-то.
стало. Каждой группе индивидов, ну хоть что-то да не так. Что ты, дед, там несешь? Вообще с точки зрения собак. Натуралы утверждают, что все. Валерий Чазов. Осуждаю максимально и не поддерживаю такие высказывания. Максимально осуждаем и не поддерживаем клоуна. Осуждаем, максимально осуждаем и не поддерживаем клоуняру. Максимально осуждаем. Ты уже собрал своими осуждаю-то, осуждаю. Я тебя говорю, осужди уже бедных нигеров на свободу. Пошла вон отсюда, чепошила. Максимально осуждаю и не поддерживаю этого черта Галимова. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Ну, шельма. Осуждаем максимально и не поддерживаем.